что я уезжаю на море, и поэтому вместе с вами сегодня буду собирать рюкзак, а также чемодан. Ну что ж, поехали. На море я поеду со своей двоюродной сестрой, а также со своей тетей, поэтому я буду занимать только половину чемодана. Начнем, пожалуй, с полотенцев. Вот первое полотенце для тела. Второе полотенце для лица. Теперь я положу сюда вот обувь. Первое — это такие вот шлепки. Второе — это вот такие вот белые сандалии. Теперь мне надо эти две пары обуви убрать в пакет. Теперь я покажу вам все свои теплые вещи, которые я буду брать с собой на всякий случай на море. Я возьму с собой вот такие лосины. Вы, наверное, их уже видели. А также вот такие вот джинсы на случай, если там будет какой-либо дождь. Ну, а вот это вот одно платье. Оно очень прикольное. Также я возьму с собой такую кофту с кексиком. Ну а теперь давайте же приступим к шортам. Первые шорты — это вот такие вот джинсовые шорты. Вторые — это достаточно старые мои зеленые шорты. Третьи шорты — это такие вот шорты в цветочек. Четвертые — это такие вот шорты с бабочками. Они очень быстро сохнут, потому что у них очень тонкий материал. Пятые — это вот такие вот желтые шорты. И последние, шестые шорты, они синего цвета в белый горошек. Теперь я покажу вам все мои бриджи. Первые бриджи — это такие вот желтые бриджи. Второе — это вот такие вот короткие лосины, но их я тоже называю бриджи. Ну а теперь, в самый последний момент, я вам покажу все мои футболки и, конечно же, майки. Первая — это вот такая вот серая майка. Вторая — это бирюзовая майка с кедом посередине, а также с различными английскими надписями. Приступим к футболкам. Так, во-первых, такая вот достаточно старая футболка с такой девочкой в солнечных очках. Также сзади она удлиненная, и на спине такой красивый узор. Я в другую уже никогда не влюблюсь. Это не девочка. Следующая футболка — это синяя футболка с различными черными котиками и с надписью Hello. Кстати, кто не знает, то Hello переводится с английского языка, означает привет. Следующая футболка — это такая вот снова бирюзовая футболка, и на ней нарисованы одуванчики. Может, дело во мне, я просто слабак, если мне без нее никуда. Также я положу такую же футболку. Также я положу футболку. Мама! Я же знаю, что ей на меня наплевать. Также я положу такую белую футболку с бабочками. Я с такой, как она, ни за что никогда. И самое последнее — это такая вот футболка с такими печками. Я тоже обязательно возьму. Также я уберу сюда пакет с моими носками. Также тут будут лежать мои некоторые вещи. Одежды мы закончили, а теперь я положу такую вот упаковку с шампунем, также с жидким мылом, мочалкой, а также
шерстные барсы. Ну, барсы мы еще не купили, а вот тут вот еще. Это не девочка, это беда. Я с такой, как она, ни за что никогда. Странная девочка, но я ведусь, я в другую Также у меня никогда есть не влюблюсь. пакет со всеми принадлежностями для плавания. Это беда, я с такой, Тут как лежит два она, ни за купальника. что никогда. Один Странная девочка, но совместный, я ведусь, я в другую уже никогда не влюблюсь. а другой Это не девочка, с такими вот плавками. ни за что никогда. Странная девочка, но я ведусь, я в другую уже никогда не влюблюсь. А также столик. Это не девочка, это беда. Я с такой, как она, ни за что никогда. Еще тут лежат такие вот очки прозрачные для плавания. Уже никогда не влюблюсь. Также шапочка, но я думаю, что мне шапочка для плавания не понадобится. Также я возьму с собой такую накидку, чтобы можно было ходить в ней на пляж, а также надевать только ее на купальник. Она мне примерно по колено. Также у нее есть такой вот пояс. Поеду я вот в таких вот кедах. Также я возьму с собой такую вот кепку. Также я поеду в этой футболке и вот в этой вот кофте. Она самая обычная, спортивная. Осталось собрать только мой рюкзак. В него я положу 3 журнала. Также я возьму с собой книгу «Маленький принц». Именно ее нам задали читать на лето. Также я возьму с собой свой блокнот для рисования. Обложку для него я делала сама. Еще я возьму с собой пачку разноцветных фломастеров. А также такой вот пенал, в котором лежит совершенно все. И точилка, и клей, и ножницы, и стёрка, различные ручки, распечатки, вот, несколько штучек. Этот пенал мне очень сильно пригодится. В маленький отдел я положу свои наушники. Также зарядку для своего телефона. Также в свой рюкзак я положу такую аптечку, в которой лежат различные лекарства и несколько резинок. Вот такие вот 4 штучки. А также я возьму 2 резинки, которые сейчас находятся у меня на волосах. Эту косметичку я положу к себе в большой карман. Также обязательно я возьму с собой мой телефон. Также я возьму с собой карточную игру Свинтус. Также я положу в свой рюкзак мою бутылку My Bottle. Она, я думаю, у меня будет лежать вот тут вот сбоку. И также я положу в свой рюкзак такую вот белую селфи-палку. Ведь без нее я никуда не смогу поехать. Это было все. Весь рюкзак я уже собрала. Так как тут еще достаточно много места, я положу сюда различную еду. А пока я его закрою, я уже собрала весь свой рюкзак и весь свой чемодан. С вами была я, Лиза. Пока-пока.